Андрюх, короче, это 20-30 метров отошли от избы. Вот, воду с собой не взяли, вот попить. Здесь надо что-то тоже, какую-то запруду будет сделать. Или подкопать. Привет. Андрюха, привет. Андрюша, привет. Дошли мы до будущего нашего стойбища. Видишь, какой тут беспорядок. Пилили, пилу сломали, бензин кончился, дорог не доделали чуть-чуть. Ну все, тебе оставили, дорогому. Короче, смотри, тут вот это весь хлам надо вычищать, дерево валить. Вот эту всю избушку вначале надо разбирать. Здесь пилить, это дерево пилить, эту сухарину пилить. Здесь вон бревно валяется, тоже все надо убирать. Вот. Ну, короче, в округе тут на целый день приборки. Площадка сделана. У Вовки, говорит, глазомер, говорит, хорошо работает. Это, 2 кунга, говорит, залетят просто. Расскажите вообще, что делаете-то? Что планируется? Что думаете? Смотрим геодезию для дома. Проект. Планерку небольшую, проект делаем. Куда поставим наш будущий дом. Ну что, вот отсюда точку берем, да? Ну. Подготовка. Размечаем. Чем Андрюх, размечаем? Квадрат строим. Прямые углы, диагонали. Все, что с этим связано. Ну что, вот. Все гуд? Вот. Сколько штук? 9. 9 штук получилось, да? Классно. Все, пробурили 9 штук. Там муравьи. Ага. Так что побыстрей. Сейчас, погоди. Ага. Давай. Вот сюда, далеко не. Во. Подожди, пока не вижу. Выше. Еще. Еще. Оп. Ниже. Повыше чуть. Вот так. Так. Ну тут, блядь, 1,50 м можно пилить. Все, 1,50 м. И тот 1,50 м делает. И тот 1,50 м? Да. Все, отправляем. Сначала поменьше попробуем. Вот. Такая у нас получается. Макс, идите вдвоем там с той стороны. Дальше не в моей компетенции.
Супермен. Мастерски делает. Убираем. Фу. Вот так вот у нас получилось. Сегодняшний день поработали. Начало нашего проекта. Сейчас нужно запилиться, осадить бревна, чтобы все было четко. Будет у нас здесь стоять вагончик. И будет небольшая терраса. Посмотрим, что получится. Привезли немного стройматериала на нашу будущую, настоящую уже стройку. Сейчас будем вываливать. Работаем. Полевая кухня наша в разгаре. Поливая. Так. Оперативная загрузка за 10 минут и полный вперед.
заход себе сделать, он хочет посередине. Прибыли! Все, на месте наш кунг.
Че, Андрюх, нормально все?